Вначале я сделала замеры камина. Их я выложу в описании под этим видео. Перенесла с помощью карандаша на пенополистирол и начала вырезать с помощью канцелярского ножа. Начинаю собирать детали камина. Склеиваю их с помощью клея титана. И закрепляю с помощью саморезов. У меня саморезы 3 сантиметра, так как пенополистирол толщиной 2 сантиметра. Также сзади я по длине нашего камина вырезала прямоугольный кусок пенополистирола и закрепила его на всю длину камина. Столешницу камина я вырезала из пенополистирола толщиной 3 сантиметра и приклеила на клей титан. Низ камина я вырезала из пенополистирола толщиной 5 сантиметров. Также я камин зашпаклевала, но в принципе это можно и не делать, потому что я его сверху обклеила кирпичиками. Кирпичики я вырезала из картона 19 на 7 сантиметров и начала с помощью клея титана приклеивать их к камину. Когда кирпичики наклеила, сверху я наношу клей ПВА, чуть разбавила его с водой, и сверху наклеиваю салфетку и сухой кисточкой распределяю ее, чуть создавая неровную поверхность. Когда мои салфетки высохли, я начала их красить водоэмульсионной краской. Начала я красить валиком, но поняла, что удобнее красить кисточкой. Такой вот красавец получился. Я очень довольна.